У Бресте с аншлагом проходят концерты 27-го международного фестиваля музыки «Студенские музычные вечеры». Наши корреспонденты делятся уражениями. Три фестивальных вечера подарили брастовчанам знакомство с несколькими сотнями выканавцев с девяти краин света. У с фестивальной сцены прогучала опера. молодешнинский музычный колледж имя Агинского привез в Брест постановку, якая народилась у стенах этой навучальной установы. И присвечена 250 годю годзю человека, чье имя я наносить. Михаил ляфас агінскі невядомы партрэт гэта сапраўды унікальная з'ява спевакі танцоры музыкі ўсё гэта таленавіты калектыў студэнтавых выкладчыкаў маладзешнінскага каледжа Брээсская публіка якая за 27 фестывальны год пачула немала зора копернай сцэны вопыт маладых ацаніла бурнай авацыяй отвязджаем ну, дахаты просто ведаеце як бы атрымаўся яшчэ один з тыммул. Для того что трэба рабіць трэба гэта людзям трэба моладзь моя там же ёсць у мяне 16 17гадовыя ёсць скажем э, яны ж конечно поедуць адсюль натхнённыя для того што трэба трэба рабіць далей трэба ісці далей і поэтому конечно з рээстом у нас сяброўства у мяне цяпер я ж адчуваю мне же тэлефанавалі сён Нашлі мой тэле телефон тэлефанавалі уже при... у мяне уже тут прыхільнікі ёсць. Я в другой раз приеду, мне уже будет легче. Каждый год фестиваль дорит знакомство с новыми именами, оригинальными манерами выполнения, новыми инструментами. Все лето в с фестивальной сцены гучат мандолина и домра. У выполнения меньшанки Натальи Корсак. Ну, когда я пришла в музыкальную школу, я хотела играть как раз-таки на популярном фортепиано. Но меня отговорили, показали домру, потому что я начинала на домре. Мне она понравилась. Как-то с первого взгляда я влюбилась в этот инструмент. Отличительная особенность у домры и мандолины есть тремоло, это такой прием, который нет ни на каком другом инструменте, даже на струнном. Глядячи у затверженную программу, в опытная фестивальная публика за всю сюрпризов и обовязково отрымливая. Калиласка джазовая композиции в выконании целого семейного трея пианистов из Литвы. Ары и романцы московского тенора, блоха солиста хора турецкого, а теперь солиста масс-концерта Валентина Суходольца. Лилия Григорьевна в ноябре была Молодечно на концерте оркестра. И в это же время там выступал я. Она меня услышала и пригласила на этот замечательный фестиваль. Хотя я, конечно, не готовился, не знал, что такой сюрприз будет, но вот получил приглашение и с удовольствием приехал. Нисколько не жалею, потому что здесь действительно праздник, такой фестиваль музыки такое счастье музыкальное. Это очень здорово и приятно. До речи, как признался московский спевак, он уже разучивает партию на белорусской мове с опера Михаил Клеофас Агинский «Неведомый портрет». Алиса Григорчук, Юрий Плинда, Александр Кривецкий, областные новины, Брест.